Портативный обогреватель FlameHatcher – это компактный прибор, который подключается прямо к стенной розетке, не занимая свободного места. Несмотря на компактный размер, обогреватель отличается огромной мощностью и способен превратить холодную комнату в теплую и уютную. Пользоваться им очень просто. Достаточно просто воткнуть в розетку и отрегулировать термостат до нужной температуры. Всего несколько минут и холода как не бывало. А главное, это красиво. Устройство воспроизводит эффект горения костра. Преимущество. Мощность этого малыша равняется 900 Вт. Он способен обогреть комнату до 30 квадратных метров. Оснащен безопасным нагревательным элементом и охлаждаемым пластиковым корпусом. Несмотря на огромную мощность, обогреватель потребляет энергии не больше, чем ноутбук. Отзывы покупателей. Максим Самойлов. Откровенно говоря, вообще не мог поверить, что такой маленький приборчик может обогреть комнату 16 квадратных метров. Но греет ведь, подключили к розетке посреди комнаты и через минут 10 воздух прогрелся с плюс 20 до плюс 27. Евгений Кузнецов. Отдельное спасибо за быструю доставку, привезли как раз к резкому похолоданию. Прибор просто супер, включил, настроил температуру и завел таймер. Все, малыш греет похлеще своих громоздких коллег, не шумит, даже глаз радует. Рекомендую, с ним невозможно замерзнуть. Ссылка на обогреватель в комментариях.